Микола Макові також є депутатом Криворізької міської ради 6 скликання. І радість своїх здобутків він щиро ділить із колегами і з сіма городянами. В місяця мені пощастило виконати дві почетні і відповідні місії. Перша участь в експедиції на Северний Поліс. Вона була приурочена до 75-літті відкриття Іваном Папаніном першої на надійні станції. Я був єдиним представителем від України. Специальным самолетом мы вылетели из Москвы по маршруту Москва, Мурманск, земля Франца Иосифа. Осмотр российской станции был непродолжительным, поскольку нахождение самолета на дрейфующей льдине сопряжено с огромной опасностью для жизни членов экспедиции. После приземления на льдину я выступил на пресс-конференции с докладом от Украины. Были подняты флаги Украины и Кривого Рога. Приятно осознавать, что наш флаг теперь Побывал и на Северном полюсе. На Южном полюсе был, он сейчас находится в музее. Нашим. Вторая миссия – участие в экспедиции на Гималай. Наша задача состояла в том, чтобы на высоте 5000 метров поднять флаг Украины и символику Евро-2012. Это всего лишь седьмая точка на земном шаре, где побывала спортивная символика. Мы шли по сложнейшему маршруту. Или, как говорят по трек. продвижение на огромной высоте, большая часть маршрута пролегала, пролегала на высоте 4000 метров. Хочу отметить, что перед отъездом я получил поручение от городского головы взять в экспедицию флаг города, который вместе с нами прошел все сложности и испытания походов. Развивался на Северном полюсе и вершина Гималаева и ознаменовал радость наших побед. Для меня, для меня он особенно, знаете, важен. На высоте 4800 метров у нас произошла опаснейшая ситуация. Впереди меня за два метра шел Щербачев Валентин Васильевич. Это э, спортивный комментатор 1 плюс 1. И вы знаете, одна секунда решила, жить нам вдвоем или не жить. Ну, он разворачивается ко мне, говорит, Николай Иванович, живой? Я говорю, да, живой. Говорю, да мне флаг жалко. Говорю, он у меня за пазухой города Криворога. И я вам скажу, немного городов с выдающимися мировыми именами удостоились чести презентовать флаги со своей символикой на боих полюсах. Уважаемый Юрий Григорьевич, разрешите с чувством особой гордости передавать вам Нет. этот символ покорения сложнейших мировых высот и выразить уверенность, что он станет залогом дальнейших свершений и побед в летописи нашего родного города. Тож відтепер можна впевнено говорити, що не тільки криворізці мають мужній рішучий характер, а й навіть наша міська символіка загартована випробуваннями на двох зневних полюсах і висотою у 5600 метрів.